Знаете, недавно я встретила своего очень успешного одноклассника. Год назад он женился, и тут произошло что-то непонятное. Как будто бы бабка пошептала, за этот год он начал все быстрее и быстрее терять ну, то, что он заработал. И у меня возникла мысль, не связано ли это с его новой женой, с его новой женщиной? Кому я могу прийти за советом? Колонике Добровольской? Добрый вечер, Алоника. Добрый вечер. Алоника, вот такая тема. Может ли женщина повлиять на успех мужчины? Женщина напрямую влияет на успех мужчины, и можно смотреть на это с точки зрения, с, разных точек зрения. Если, например, допустим, с точки зрения гаданий, магии, эзотерики, то здесь огромное количество интерпретаций. недавно мой знакомый астролог, очень опытный, она сказала, что это прямо в карте у женщины видно, да, каким у нее будет мужчина, и что если у женщины, скажем, в астрологической карте прописано, что у нее будет у мужчины, что у нее у мужчины будут с материальными, материальные трудности, то даже, скажем так, так, выходя за обеспеченного мужчину, каким-то образом она сделает так, что через какое-то время он будет беднеть, беднеть и беднеть. Но давай посмотрим на это с точки зрения психологии. Давай да. посмотрим да. с точки зрения отношений и психологии отношений. Может ли женщина влиять на успех мужчин? Не только может, но и должна, потому что, скажем так, представь себе, что у женщин, во-первых, если ты помнишь, мы во многих наших программах говорили, что если убеждения есть у человека, они формируют реальность. Представь себе себе, что у женщины есть убеждение по поводу того, что деньги честным путем не заработаешь, что просто так ничего не дается, что ради денег нужно там страдать, или что за все нужно платить и так далее. Или представь себе, что у нее есть некий стеклянный потолок, Uh -huh. в голове. Страх. Страх, начинающийся с определенной суммы. Это тоже психологический феномен. Между прочим, у разных людей э, вот этот стеклянный потолок в голове разный. Ты встречала людей, которые, допустим, говорят, что хм, тысяча долларов разве это большие деньги? потом я за день да, заработаю. Да, да. А кто-то говорит: тысячи долларов да для этого месяца-два нужно работать. Это совершенно условные потолки в голове. И как бы не спорили люди, но по сам, на самом деле убеждения формируют реальность. Теперь у меня тоже много таких знакомых. Представь себе женщину, у которой этот стеклянный потолок в голове, скажем так, довольно низкий. И она заводит отношения с мужчиной, у которого который находился на волне финансового успеха, может быть, даже не отдавал себе отчета в этом. Такое бывает. И через некоторое время она начинает своими убеждениями формировать на его реальность, влиять на его реальность. Она может ему начать говорить, что ты деньги разбрасываешь. Она может, скажем, мыслями, последствиями говорить, если будешь так продолжать, скоро вообще с голоду, с холоду помрем. Она может начинать упрек коммуникации, его снова и снова пугать, пугать. Страх очень сильный мотиватор а женщина это по сути ведьма в доме, потому что если особенно у нее развита упрек коммуникация, она сама того не понимая может так своего мужчину запиг... запугать, запинать, что он через некоторое время даже не отдавая себе отчет, начнет отказываться от каких-то возможностей, от каких-то проектов и так далее. Я вижу такие пары, я вижу, когда женщина своим страхом, с одной стороны желанием, с одной стороны амбициями, а с другой стороны страхом, она мужчину как будто бы помещает в какой-то цементный мешок. Мужчины это чувствуют, люди вообще существа очень чувствительные, и он может чувствовать, как будто бы жизнь с ней его душит, но не отдавать себе отчета. Но то, что это в первую очередь сказываются сказывается на финансах, а потом на его здоровье обязательно, то это да, это 100%. Поэтому я даже говорю часто своим знакомым мужчинам, ты зачем с ней собираешься жить, ну для чего именно? Если тебе нужен просто бесплатный секс, обрати внимание, что это можно решить другим путем. Если тебе нужно где-то харчеваться, тоже в это время, ну в наше время этот вопрос решен. Ради чего? Ради чего большего? Посмотри, не будет ли она тебе тянуть назад. Потому что действительно очень многие женщины тянут назад. Хорошо, а мужские убеждения, они же у него есть. Неужели женщина имеет такое влияние? Такое влияние. Женщина имеет очень мощное влияние на мужчину. Так устроен мир вообще, к сожалению. Дело в том, что инстинктивно мы существа инстинктивные. И если, собственно говоря, я не нейрофизиолог, но если рассмотреть наш мозг в разрезе, то в основе мозг рептилий, такой инстинктивный абсолютно, где рулят три основных инстинкта. Это кушать, размножаться и драться за территорию. Uh -huh. Так вот женщины самый мощный инстинкт это кушать. Uh -huh. Не в том смысле, что это еда вообще, это ресурс. Женщина она так устроена, изначально она все время находится в поиске ресурса, потому что ее вселенная так запрограммировала, она ее запрограммировала искать еду на припитание себя и ребенка, которого она может вырастить. Женщина так запрограммирована. Другое дело слишком умные особы, которые начинают сознанием этот инстинкт заглушать и так далее. Но инстинктивно это так. Женщина же запрограммирована на два основных инстинкта: это размножаться и захватывать территорию. Это основа, это наша основа и никуда не денешься. Кстати, между прочим, семья вообще не входит в планы вселенной. Но это uh -huh. об этом позже. И вот когда э, уже на, на уровне инстинктов, понимаешь, для женщины главное это ресурс, для мужчины главное это захват территории, и по сути женщина. Да, и поэтому женщина влияет на его убеждения очень сильно. Есть, конечно, мужчины, которые мыслят не инстинктами, которые у которых, скажем, именно кора, да, более развитая, и они могут, они сознание могут вытеснить инстинктивное влечение к женщине, которое они чувствуют, что она деструктивна. Такое есть с двух сторон давайте рассмотрим эту ситуацию. С точки зрения мужчины, есть ли какие-то сигналы, на которые он должен обратить внимание? Конечно, она... она упрекает, она говорит ему, что делать, и она боится. Она пере... ну, в принципе, для женщины, естественно, бояться, но смотря, чего бояться. То есть женщине, естественно, боятся за безопасность себя и ребенка. Если она начинает бояться за его как бы, последствия, а если она начинает контролировать его действия, эта женщина 100% будет ли влиять на его финансовое состояние. Если она Покушается на его путь. Угу. Вот если он покушается на его путь, можно даже к бабке не ходить. У него каким-то образом э, финансы будут. Э, прямо пропорционально зависеть от нее, а давай называть вещи своими именами падать. Угу. Окей, взгляд. И уже... кстати, очень многие мужчины это жалкое зрелище, а они говорят, я зарабатываю, ну действительно так, я зарабатываю ради нее. Вот типа, когда она просит, тогда я зарабатываю. Это жалкое зрелище, в принципе, но тоже имеет место быть. То есть они в принципе подтверждают сразу, да, угу. что их финансы напрямую зависят от Женщины. Но мы говорили о том, что женщинам нужно просить. Это отдельная тема. Это оде да. э очень важно, очень важно просить. Но не только просить, а благодарить. Uh -huh. Вообще нельзя слово просить без слова благодарности. Даже нам с тобой в коммуникации да. потому что наши зрительницы, они же половина из них с настроенными фильтрами, причем мутными, да, и они будут слышать просить. Отсылаем их к программам, которые мы обсуждали да. сегодня про mm -hmm. другое. Взгляд женщины. Вот если она сейчас распознала себя, но хочет исправиться, что, от чего прежде всего нужно Первое, я ей не верю сразу, да. что она хочет исправиться. Второе, именно та женщина, которая сейчас не согласна с тем, что я говорю, она и есть та самая вредительница, mm -hmm. по сути. Вот Распознала и хочет исправиться. Ну, во-первых, такие женщины виноватыми считают мужчин. Ага, первое, да, то есть. И, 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 давай так, маркеры. Если вы считаете, что это ваш мужчина вина, мужчина виноват, что он не зарабатывает, то вы и есть та самая вредительница. Это первое, да, то есть. Начните следить, собственно говоря, за тем, что вы говорите. Начните а, а, анализ убеждений. Хотя, ну мне бы хотелось, конечно, верить в такое, но это очень сложно. Начните анализ своих убеждений. Начните анализ, собственно говоря, своих страхов. Почему вы? Почему вам не, Почему вам выгодно, чтобы он был у вас бедным? Почему выгодно? Потому что вам выгодно его контролировать, вам выгодно его ругать, вам выгодно чувствовать себя жертвой. Там куча всяких вторичных выгод. Я понимаю, что работа с убеждениями ⁇ это очень сложно. Вы в тренингах об а этом говорите. Mind да, это Да, дост... Понятно, что... Ну, понимаешь, иногда достаточно просто. Рот закрыть, глаза открыть. Угу. Мужчина в состоянии справиться с этой ситуацией, распознав риски? Или только уходить? Заранее. Да, или просто только уходить, а, что нет? Нет, уходить не обязательно, потому что, ну, если ты себе уже, как говорится, бачили очень если ты себе уже выбрал такое, да, то, э, как про, я тебе не говорю покоряться, но делай что-то, чувак. То есть уходить не обязательно, но нужно шаг за шагом начинать отвоевывать территорию. То есть вспомнить, какой твой самый основной мужской инстинкт, завоевывать территорию. Mm -hmm. В принципе, ты, если ты у себя дома, находишься как в гостях, да, хотя квартира куплена на твои деньги, и фактически все в этом доме на твои деньги, но ты приходишь как в гости то алло надо быстро ну как бы для себя внутри бить в барабаны и надо начинать отвоевывать территорию то есть фактически становиться хозяином если ты сразу придешь и скажешь так я так сказал так и будет в принципе ты можешь не справиться с ее истерикой потому что у тебя женщина такая манипулятор уже ты сам mm -hmm. это вырастил прикормил ты сам этого гомункилуса вырастил вот но постепенно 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 нужно Скажем так, отвоевывать территорию без скандалов, без истерик. И э, в принципе это, это инстинктивно мужская роль. Вообще uh -huh. инстинктивно. Потому что если, скажем, вот, ты знаешь, э, очень интересные исследования. Own oh, Лав Джой, это антрополог очень uh -huh. известный, который, до, который исследовал инстинктивные, собственно говоря, э, э, моменты поведения человекообразных обезьян. То есть вот, вот мы, Homo sapiens, sapiens, uh -huh. да, произошли все-таки от человекообразных обезьян, если вынести за скобки все остальные предположения. И вот, э, собственно... Альфа-самцы, вот такие вот альфа-самцы, они э, самкам никогда не, не позволяют покушаться на свою территорию. А бета-самцы, если позволяют, то самка, конечно, садится на шею. Ну, ну, мы, мы это такие, можем мы посмотреть. Это мы, да. да, мы это умеем, конечно. А, Алоника, последние минуты, мгновенно пролетало тело наш эфир. Я предлагаю мужчинам, в первую очередь мужчинам взять ответственность за свои финансы на себя. Это очень важно, взять ответственность за свои финансы на себя, а женщинам э, перенести ответственность с мужских финансов тоже на себя, потому что для женщин очень важно держать фокус внимания на собственном состоянии, на собственной, вне... сначала на собственной внешности, потом на собственном эмоциональном состоянии, на собственном развитии, на своих детях. Как бы феминистически, да нет, антифеминистически, сори, это не звучало, но это действительно природный путь. У природы, законы мудрее, чем все остальные. Спасибо, Алоника, спасибо. Увидимся через неделю. Спасибо. Всего хорошего. Ну и успешного вам! вечера. Всего хорошего.